Из синеватых далей выплывали изумрудные леса с каштаново-зелеными болотами, в стекляшках округлых озер. И нигде ни деревеньки, ни домика. С высоты нескольких сотен метров, на которой покачивался легкий самолетик, видно было все тени, падающие от облаков на эти просторы. И оттого внизу постоянно менялись цвета. И зелень то сливалась в общий фон, то резко очерчивалась какой-либо иной тональностью, расползаясь причудливыми узорами. А зеркальца озер то темнели матово-синью, то искрились расплавленным серебром. И вся эта широта тонула по краям сиреневой дымки, создавая впечатление необъятности видимого. Озер сладко думалось, что на таких безлюдных просторах, богатых кормом, могли бы жить тысячи зверей и птиц. Ведь живут же в более стесненных условиях стада оленей, косуль, кабанов и зайцев во многих европейских странах. Но я знал, что на миллионных этих гектарах дикой природы едва ли насчитаешь несколько сотен лосей и косуль. Не дает им человек подняться. И грустно было, и тягостно. Не можем мы еще по-умному распорядиться данной нам Богом милостью. Капаем люто, или отгоняя мысли о будущем, или вовсе не думая. Лев Трутнев, сирота. На деревенском озере из года в год гнездилась пара диких гусей. И однажды, когда старые гуси вывезли из камыша еще не совсем оперившихся птенцов на луг, пощипать мягкой травки, браконьер подкараулил их и застрелил гусака и гусыню. Оставшиеся без взрослых птиц гусята почти все погибли. Вырос и выжил только лишь один, самый крепкий. Но одному в озере и дикому гусю неуютно. А из деревни доносились до него дружные крики домашних сородичей. Беспокоили дикаря, волновали. Широко ознакомившись с озером, молодой гусь в один из дней долетел до деревенской околицы и опустился к стае домашних гусей. Но те его не приняли, стали клевать и бить крыльями, прогоняя. Да еще и ребятишки кидались палками и камнями. Пришлось дикарю возвращаться на озеро. Но тем не менее он стал каждый день летать в деревню и пастись неподалеку от выводков домашних гусей. К вечеру те, наклевавшись в раскачку, цепочками двигались к своим дворам, а дикарь с осторожностью тянулся следом. У первых же из их встречали ребятишки с прутами, загоняя в ограды, а дикий гусь поднимался на крыло и улетал на озеро. Лишь в сумерках, когда деревня затихала, он низом возвращался к околице и ночевал там на одном из бугров, спрятав голову под крыло. Так длилось до осени. А осенью, когда с севера на юг потянулись пролетные гуси, одиночка исчез. Прибился ли он к какой-то стае или погиб? От выстрелов охотника остается только гадать. Ошибка. Нашли как-то мы в поле на пустоши совят в гнезде. Одного меньше, самый взрослый, серо-пушистый, с отростками перьев на крыльях, два поменьше, в нежную, как вата, пушке. Четвертый вообще головку не держал, а рядом с ним еще два яйца, почти кругленьких белых лежало. Совы, щелкая клювами, пикировали на нас с резкими однообразными криками, похожими на глухое уханье. Уж очень понравился нам желтоглазый, спокойный, большой совенок, и мы решили взять его в деревню
деревню домой. Дед сразу нахмурился, узнав про нашу находку, и велел отнести птенца на прежнее место. Но Федюха заупрямился, утащил совенка к себе. Почти до осени мы кормили его чем могли: большими кузнечками, кобылками, лягушками, стрекозами, кусочками мяса. Совенок рос, поперился, махал радостно крыльями, встречая нас, и доставляя нам немало удовольствий. По осени как исчезли и кузнечики, и стрекозы, и другие посильная нам живность, а мяса не стало. Федюха, пожалев бесплатного кричащего от голода совенка, накормил его солониной. С тоской закопали мы его в землю, и только тогда я понял справедливую находчество деда, его правоту. Диких животных приручать не следует.